Соленый вкус на губах и незнание, что будет завтра. Осознание или побег, или снова ожидание завтра. Трезвый обед или пьяный завтрак. Зубы стучат, ты не можешь под солнцем согреться. Веришь и ждешь, а на самом деле не знаешь. Когда и зачем кто-то придет и поведет в прекрасное завтра. Опять ночь, опять близится утро. Опять хочешь проснуться, но еще не заснул, еще не решился. Трусость или побег в прекрасное завтра на завтрак.